которая заходит на чемпионат Украины среди аматоров. И в эту субботу у нас уже будет первая игра, на которую сразу всех приглашаем, жители города, поддержать в области нашу команду, нашу молодую команду. Ну, амбициозную, которая хочет добиться какого-то результата. Ну, и самый главный для нас результат – это развитие футбола в Хмельницком и Хмельницком Главная задача показать, выйти на поле и показать игру в фут футбол. Это главная наша задача. Мы не ставим задачи победить. У нас все сводится к, одному, к развитию. Развитие не может быть, начинаться с побед, оно, как правило, начинается с поражения. Мы не ставим перед собой таких задач поражения, но готовы ко всему. Ту вертикаль, которую мы строим на сегодняшний день, она предусматривает детская академия. Ю 19 команда мастеров. Поэтому мы это все делаем планомерно, идем к этому планомерно. Финансирование футбольного клуба Падиля происходит за счет детского юношеского футбольного клуба Подворя. Плюс мы нашли, в принципе, мое поразумение с Миской владой, которая загорелась этой идеей и всячески пытается нам помочь. Как это будет? Будем смотреть. Первый сыграли, поиграли, поиграли с Киловым сырали, но поиграли, ради у нас оставили. Помирали Старокостантиновым 3-0. Поколение. И вчера играли Тварицкую Русине и Терноплю. 3-1 проиграли. Ребята молодые. Опыта чуть-чуть не хватает, но за счет желания. Думаю, что все будет нормально. Укрепить. Состав опытными футболистами для этого надо миллионами финансировать. Вот. А так, я думаю, что нам не надо укрепляться. У нас хороший коллектив, молодые ребята, глаза горят. Посмотрим, что с этого будет в, суб... э, в субботу. Да. Я добавлю, Виталий Викторович, понимаете, смотря что общественность хочет видеть. Хочет видеть, мы можем привезти сюда игроков со всей страны, собрать и выигрывать все матчи в Аматерах. Но я не вижу смысла этого. Ну, для чего это делаем? Для того, чтобы развивался в нашем регионе футбол. В чем будет развитие футбола, если я сейчас привезу, как э, на опыте других команд, привезу сюда игроков, буду платить им зарплату, и они будут играть за город Хмельницкий. Где здесь развитие футбола? На сегодняшний день мы, может это некрасиво сказать, но мы хвастаемся тем, что мы играем своими воспитанниками. Это 7 лет нашей работы. Вот эти ребята, которые выйдут в субботу на футбольное поле. 7 лет тяжелой работы. Потому что когда мы взяли клуб, было 38 детей. Мы за этих 7 лет выпустили, сделали 7 выпусков. Мы два года отыграли в высшей лиге по детскому футболу. Вот и результат.